Bizning gimnaziya ishlov davrida vaqtida bizning zo'r tanilgan kompozitor, bayanchi Zinnur Hizmatullah o'g'li G'iybadullin ishlab oldi, o'zining zo'r rolini kiritdi gimnaziya o'sishine. Hem u ishlagan vaqtda borliqqa Seylan degan qo'riqchilar ansambli tuzildi. Hem bu bizning Seylan ansambli bugungi kunda da o'zining ishini davom etadi. Bolalar bizning albatta qo'raydan tış traditsion xalq o'yinlari bilan tanishadilar. Aytishga kerak, qubuz, shulay turli barmoq o'yinlari, dala, tosh qizg'alar, shunday qiziqli o'yin qurollari bizning millatimizning, shulay qilgan garmonda uylanib keladilar. Ham endi mana bugun sizga bolalar hazırlagan kichkina kuchlanishlar ko'rsatib o'tadilar. Sizga mazkur to'plamlarni tashlashlarga mazkurdan ilk kurslar bor o'quvchilarga. Shu ikkichilar bilan tanlaymiz. So'rovlar bo'lsa, qo'lni ko'taramiz, so'rov beramiz. Negizim de Qozondan Moskvaga ko'chib ketdim 14-yilda. Qozonda men maktabda o'qidim, unda bizning bir onaga 5 topqir tatar tili bo'ldi. Menda tatar tilini bek yaxshi o'rgandim. Moskvada mendan so'raylar, qo'yim bilasan shunday motor tatar tilini. O'zim Qozondan bo'lgach, bizda bunda endi tatar tilini bek yaxshi o'rgatdilar. Ham bek zo'r rahmatliman Adina, Anima, ularda mening tarbiyamni bek zo'r ulushtirganlar. Shulay etib, Qozonda Химико-технологический институтында o'qidim. Программист bugun spetsializatsiya. Ham sizga shunday murojaat etdim. Bilasiz endi Moskvaga ko'chgan. Moskva u bek zo'r shahar, unda bizning 15 millionlab kishi yashaydi. Ham unda butun turli millatlar. Biz bilasiz endi tatar bolalari biz endi ikkinchi millat. Bu millatlar orasida ham Türk dillere indi o bek ko'p.
Өзбекстаннан келген, Түркменстаннан, Әзербайжаннан, алар телләре безнең охшаш. Һәм алар белән аралаша башласаң, аңлыйсың алар телендә. Без әйтәбез, татар телен һәр вакытта онытмагыз. Татар телендә сөйләшергә кирәк, әти-әниләр белән, бөтен белгән дусларыбыз белән. Сез менә монда Казанда яшисез. Сезнең бик күп дуслар татарлар. Менә Мәскәүгә киткәч, анда татар телен онытасың. Анда бит гомумән русча сөйләшәсез. Һәм мин үзем дә күчеп киткәч, татар телен оныта башладым. Үзем Казанда яшәгәч, татар телен кирәгүен, аны башында да булмады. Нәрсәгә кирәк дип йөри идем мин аны татар телен. Монда бөтен кеше белән аралашып була татар телендә. Шулаймы? Мәскәүдә штат татар оешмасын алып барам, координатор булам. Безгә бик күп Татарстаннан яшьләр күчеп киләләр дә төрле вузларга керәләр һәм без алар өчен якшәмбе яшьләр кичәсе уздырабыз. Мы, наша организация, мы занимаемся как раз студентами, выходцами из Татарстана, из других разных регионов, потому что не только Татарстан знает татарский язык, у нас еще очень много татар, выходцев из Пензы. Где еще самое большое количество татар, кто знает? Казань, конечно, это однозначно. А еще у нас есть другие регионы. Самое большое, наверное, количество татар в Москве, выходцев из Нижнего Новгорода. Вы знали об этом? Потому что они ближе территориально. Ну, потому что, смотрите, вот, например, до Москвы от Казани сколько километров? 900, да. А расстояние между Нижним Новгородом и Москвой порядка 400-500 километров. Это намного ближе. И исторически сложилось так, что они быстрее переехали в Москву, и их намного больше. Ну, их, наверное, порядка 70%, если всех посчитать. Bizning big ko'p YouTube kanalda bor roliklar, bizning kishilar turida. Bizning shulay saytimiz bor, штат татар deb yozsangiz, unda сразу шыға bizning страница. Мы настолько дружные в Москве живем, мы друг другу помогаем во всем. И вот вы тоже переедете, если захотите, да, переехать, вы тоже присоедините наше комьюнити, и вы тоже также будете в нашем сообществе. Мы друг другу всегда помогаем. Нам предлагаете какую-то поддержку, да, если наши ребята окажутся в Москве. Да. Вот как их замотивировать так, чтобы они не боялись больших городов, поступали действительно в Москве? Почему бояться? Это возможность. Если вы проходите по баллам, если вы поступаете в огромный университет, там все равны, там как раз-таки все приезжие, все, понимаете, там нет такого клановости, то что, например, если ты там какой-то там чей-то знакомый, то у тебя будет какой-то блат, а там такого нет, там будет все решаться по вашим знаниям, если вы хорошо учитесь, если вы хорошие знания показываете, то вы можете там и стипендии получать, и со всеми знакомиться. А мне кажется, вот если ты учишься, я сама закончила тоже РАНХИКС, например, институт, и мне было, наоборот, интересно, например, знакомиться с другими национальностями, с Азербайджана, из Казахстана, там у нас были разные, то есть приезжие люди, которые из других регионов. Не надо бояться, там будут квоты, у кого там будет возможность, например, жить в общежитии вместе. Ну, там условия намного лучше, скажу вам честно. И знания как бы лучше, ну как бы я не говорю то, что в Казани плохие знания, наоборот, я там в Казани тоже закончил институт, я тоже, ну как бы хорошо знаю свой предмет, и в Москве уже просто получается, я получила второе высшее в другом университете. Но это для вас будет, наоборот, должно быть интересно. Вот смотрите, в Казани вы ограничены. Там даже если после института куда-то поступать на работу, ну, возможности, наверное, поменьше будет, чем в огромном мегаполисе. В любом случае, чем больше охват, тем больше возможностей, и у вас будет выбор больше. Конечно же, все крупные предприятия в Москве, вы знаете, наверное, зарплаты выше в Москве в 2 раза. У меня охранник работал тоже в Сбербанке, и мы сравнивали специалитет. У нас, получается, коэффициент был в 2 раза, ровно 2 раза.
Вот говорю вам честно, сама по своему опыту. А бывают реальные специализации, где оплачиваются намного выше. Так что это лучше возможности, выше зарплата, конечно же, возможности своим умом достигнуть высоких результатов. Не бойтесь, поступайте. Тем более тогда, когда есть у вас мы, люди, которые могут вас поддержать. Я же говорю, у нас со всех разных вузов приходят студенты к нам, и они также могут вам подсказать и в любом случае поддержать. Там уже все равно есть люди, которые уже обучились, люди, кто еще там на магистратуру поступает, в аспирантуру. У нас самые там медицинские, у нас в Москве 3 медицинских вуза, 3. А здесь 1. Вот представьте, выбор какой огромный. И там такие же дети, такие же студенты, выходцы из разных регионов, то есть не только Казань, а из разных регионов. И там, конечно же, у вас будет намного больше выбора поступать куда, опять-таки, да, вы можете подать документы там, во многие вузы, куда пройдете, не бойтесь, это в любом случае открывает вам большие возможности. И мы вас поддержим в любом